Так, ну вот, хотел уже давно сделать видео про камин, центрально-отопительный камин, который я начал строить в прошлом году в октябре, когда холод начался. И дошел я до суда. 30. октября. Вот она, kurtuve. Šitie ir, tas kustās. Nekustās vairs. Tā, eko gaiss, eko būs. Вот, лука. О, durvis. Hops, reļ. Op, jā, līdz. Tā, šodien ir 6. novembris. Kroči tā, šodien sāku no šitās rindas. 1, 2, 3, 4, 5 rindas. Šitā vate. No kurtuve. Kroči, tas pat īstenībā durvis tā kā stāv jau. Atvērt, pastīties. Tā. Теплообменник, такой трубчатый регистр, нарезал трубок, таких 7, и вот тут отфрезеровал 1, 2, 3, 4, 7 дырок, это 33,4 миллиметра, сделал дырку 34 и еле-еле ходит. Вообще, это надо будет обваривать. Так, трубы будет стоять. Это 1. Еще таких надо 3 сделать. Потом это все надо сваривать. Тут я порезал 6 метров трубы. 34. Да. 1,25 на 3,2 миллиметра толщина. Купил 3 трубы по 2 метра длиной и одну 2-метровую 48-я труба это. Да, вот 48-я. Это хитинг для тепловых трасс. Вот. Вот, сделал фрезеровку. Вот стойка стружки. Короче, не получилось по центру, не знаю. Отмерил с этим инструментом центр, нашел, пустил матч 3 и вот результат. И такое ощущение, что вот у меня стоит минус 2,9 сейчас, а там на табло показывает 1,2. Там я центр отмерял по той координате, а тут я, короче, не обнулил. Мой косяк. Вот.
Ну вот, короче, делаю теплообменник. Вот, сегодня это сварил. Ну, сварка где-то 1 час, ну больше. Час 20. Ну, еще надо было почистить, чтобы в дырку зашли. Скажем так, на фрезерном сделал дырку немножко меньше. Ну как меньше? Не, сделал нормальную дырку, но труба не совсем такая точная. Ну, мне кажется, фрезер тоже сделал немножко меньше. Надо было вот на наждаке немножко снять тут кончики. Ну, тут, ну, по большому финале я эту трубу так и так забил. Это сделать такой немножко. Ну да, надо было немножко снять, чтобы можно было молотком забить. Ну, да, короче, электродом 3,2 мм варил. 120 ампер. Ну так, максимально много. Поставил эти сварки, чтобы ничего не ржавело и не текло. Не знаю, как проверить. Так, сейчас надо смотреть, надо эти все узлы еще приваривать. Входной, выходной. Вот так. Ну вот, короче, делаю я камин, отопительную печь. И вот, короче, тут на цементно-песчаном растворе низ. И внутри на этом специальном шамотная футировка на специальном, короче, растворе. Так, тут это базальтовая изоляция. Кирпич кладу так. Раз, два. И сейчас фишка у меня такая. Воздух будет приходить отсюда. Тут у меня труба. И вот тут, короче, задвижка. Сейчас покажу. Вот задвижка. Вот так она работает. Это регулирует нормальная подача, да, и тут будет вторичный воздух. Так, закрывает, и эта дырка идет сюда. Воздух, короче, идет сюда. Там у меня лист металла делает эту большую щель. Вот тут, может быть, видно будет. Вот. Ничего не видно. Так, ну вот и вторичный воздух. Тут я ставлю это перекрытие. Вот там у меня есть эти листы шамотные. Ну так как это. Короче, воздух будет по этой трубе идти, нагреваться. И тут у меня дырки. Так просверлил. Вот так. И тут, короче, будет выходить. И будет, дождик газов пиролизный. Вот еще делал, типа катализатор. Не знаю, будет он работать, не будет. Ну, похуй, поставил. Сделать дырки, да, и снаружи с этого места я могу, короче, отдвинуть, пододвинуть. Ну, вот тут такая крышка. Прочесная дверка, да, и, короче, и это будет смотровое окно, еще будет смотреть, есть тут эффект вторичного дождика или нет. Но если что, это я могу сбросить вниз. Ну, скажем так, если будет работать, то избавлюсь и будет по прямой. Так, сейчас буду делать еще один такой колпак. Крышка еще шамотная, вот на такой высоте. И потом буду... Тут у меня цементный раствор, да, и поставлю еще тут базальтовый картон. Вот у меня картон есть, тут в дырке еще что-то поставлю. Тут вата. Ну, надо еще немножко ваты запихнуть. И потом в самом конце буду вот этот теплообменник ставить. Ну там вот теплообменник, он будет вот где-то на высоте. Ну типа труба типа есть. Да, тут надо приварить еще концы. Надо проверить на герметичность. Ну вот запчасти есть у меня. Есть еще такие дверцы. Ну, ладно. Вот запчасти эти купил. Вот так. Буду вот так приварить. Потом закручу этот и пробки. Вот пробки есть.
Надо какой-то ниппель, чтобы давление создать и проверять на дырки. Прежде чем ставить, он будет стоять вот так от земли. Ну, сюда будет заходить вода и идти по трубам вверх и там, короче, выходить. Вот такая. Тут у меня кирпич простой, щелевой. Ну, самый, тут керамический блок, кирпич простой. И полный кирпич вот начинается вот отсюда, вот тут стоит. Ну, так простой кирпич. Вот отсюда. Это наружный, как я сказал, цемент-песчаный раствор. А внутри это смесь мертвель. Ну, вот это не застывает. А только твердое становится, когда вот влага испарится, тогда она затвердеет. Ну а так, я думаю, стенка не будет много нагреваться, потому что тут у меня зазор и плюс вата. Ну, такой расчет, что нагрев будет медленный и, ну, по-любому небольшой. Поэтому трещин не должно быть. Ну и поэтому у меня вот, чтобы снять тепло, вот это будет теплообменник. Вот такая идея, проект. 3 дня я это клал. 3 дня потратил, чтобы это сварить. 4-й день, чтобы трубу сварить и, в принципе, поставить. Ну, 7 дней. 7 или даже, ну, можно добавить день, чтобы купить это и все. Уже 8 дней уже это ушло. Ну вот, сделал я крючок. Вот так. И сейчас я могу так, подвинул. Отодвинул, подвинул. Опс. Tad kamīnam. Nu, gandrīz 3 rindas ir. Augšā. Un tagad izskatās šeit tā. Nu, mūrēju iekšā šito siltumaini. Pašreiz nevar ieiet. Zops sanāk. Te vajadzēs uz sāniem, laikam, rindu uzlikt šitā. Nu, te uzlikt to apkārt bazalta kartonu un tad ar šito jau tipu kaut kā tā. Un tagad, lai tiktu klāt jākāpj ir. Koč, domāju, ot kā likt. Ništu kaut kā jāliek šitā. Šitā te un šitos ķieģeļus no sāniem aiziešu tagad. Tā, ot. Mēs redzētu, ķieģelis un visu šamat plākst. Trupa būs lejā. Un šitais pat. No rīt uzsēsi to un tad mūrē šito te. Tas ir skurstenim pamats. Jā, pamats būs. Lielam te var iebāzt arī trubu iekšā. Nu, tā. Šitā man zops tāds sanāk interesants. Šitā. Nu jau tev kamīnam ir šitas zops. Es tam iešu tā atkal. Izšauc cietē. Nu tā. Šodien taisa pašu augšu. Nu cik tādu 2 laikam sāku. Un šī eļu mainīju. 2 sazāģēju un kā es aizvēris. Apakšā rinda sānis kiet un tā to galvu nesu. Nu te kaut kā jau haotiski liku, ka tikai vispār uzlikt. Tas līmeņs vairs nestīvs. Nu, te vajag baigo kluts zāģēt. Apkārt šitā te nedegošā tas kartons, šamotu kartons, kā viņš saucās, bazalta kartons. Un te būs uz skurstenim izēju šitā. Nu, kā sāks, pats mēs neesmu redzējis iekšā, kā man te ir. Te kaut kā šitā te.
Jā. Un tā, reka man būs visādi ķieģeļus. Pusapļus tādus, viņi nav pilgt vēl, jo vajag pilgt šitien te. Te vēl šito ķieģeli zāģēju, kroši tik augstu. Un te galā nav vēl. Viss ir izkūries un tas laikam maksimālā temperatūra. Ot, šitais ir 25. O, 130 maksimums. 130. Tā jā. 90, 80, nu, te mazāk. Priekša. Šitē bija tāpat 170. 140, 50. 200. Nu, principā, jā, viņi vēl karstāk palika krāsas pēc pusstundas. Tagad ir maksimālais karstums. Nu, tā kā kārtīgs radiators. 120. 120. Tur bija 130 vienā vietā. Otrā pusē. Ko tas saistīts? 568. Tagad priekšpasiltums viss nāk no. Un augšā nav. Nu, te vairāk par 90. Jā, 5. Nu, dziest pusstundu, lērām dziest. Pataisīšu vaļā, pustīšos. Cik te ir iekšā. Iekšā arī īstenībā bišķi atdzestas, man liekas. Šeit atdzestas. 400 dziest, jā. 450. Kur bija 650, kaut kurina. Jā, 450. Nu, siltums lēnām lien ārā. Vai kā plaist sāpļēt. Varās vaļā plaistiņas. Kaut tik neizjukta. Varbūt, ja izturies ziemu, tad būs baigi labi. Es tieši tā plaisam lēnām rāpam vaļā. Nu, tā strādā. Kaut silda. Tagad iestartēju 4 брикетēm. Ну, так все бейзас. Шамотную сделал, тут шамот, и дальше я не дошел. Ну, просто началась зима. Это я нарисовал шамотное ядро. Вот тут, ну и расскажу, какие характеристики. Тут металлические трубы поставил для радиаторов. Вообще это получилось классно. Ее уже какие-то 8 раз топил по 3-4 часа. Ну, на полную. Так, мощность у камина небольшая. Ну, когда на полную топится, то где-то 15-20 киловатт мощность. Короче, что получается? Получается так, что закидываю я дрова каких-то по 4 килограмма 5 раз где-то. Ну, на времени 3 часа и 6. Короче, в финале за один день получается максимум я могу где-то 25 килограмм дров. Да, 25 килограмм только зарядить. Топка маленькая. Ну, места, короче, тоже много нет. Тут, наверное, раз, два, три кирпича и половина, где-то такой размер. Это с боками. И дверка высотой 2 кирпича. Нет, дверка тут побольше. Стеклянная впереди стоит. И этот кирпич самый верх так заслоняет. Ну, это буквально такой кусочек. Ну, с этой дверки вполне достаточно, чтобы жар проходил. Короче, после 3 часов топки, это шамотное ядро, я мерил лазерным термометром. Не тот, который у меня тут стоит. Ну, у меня еще куча. Купил на Алике, который за 800 градусов мерит, и внутри было 650 градусов в этой камере.
стенки нагрелись, чтобы, ну, там выше, там нагревается еще, ну, еще где-то так, еще больше. Тут, короче, сразу пламя идет вверх, и тут камера, горание, и начинается тут, потом она еще идет тут, и тут, да, вот тут. Это пламя идет, и тут у меня крышки прочистные, две. И я тут, короче, вижу, как языки пламени чуть-чуть вылетают. Это при полной топке, когда уже 2 часа протапливается, все уже нагрелось, когда пламя вот доходит до сюда. И тут, короче, радиатор, тут температура. Я тут мерил 2-3 часа, когда прошло, ну, где-то 250. Это, наверное, плита шамотная, где-то 300 накаляется. Ну, на выходе дымовые газы где-то, ну, 210, если интенсивно топить, до 230. 230 левой рукой рисовать не умею. Ну, чтобы достичь температуру 210, надо, ну, минимум 1 час на полную тут закидывать с открытым поддувалом. Дрова сжигаются как, ну, спички. Ну, вначале там вообще 100 градусов выходит туда, ну, постепенно, там через 10 минут уже 120. Ну и тогда медленно растет температура, потому что этот кирпич, он все тепло забирает, плюс радиаторы начинают греться где-то через полчаса, уже чувствуется, как открывается этот трехходовой термостат смеситель, ну и медленно там начинает прогреваться. Да. Я мерил, тут где-то температура с наружной стороны максимум 130 градусов. После 2 часа уже больше сотки есть по бокам. Спереди температура, там где у меня дверь, ну, люк 1, люк 2. Тут посередине между люками уже 200, сама дверца 300-400 градусов, нагревается стекло 400. Ну, 3 часа, если все время подкидывать дверь, тут такой свет идет, такая жара, 600 внутри, дверца 400, это нормально. Ну, типа адекватная температура. Ну, тут на кирпич где-то 200. Короче, когда 3 часа это все прогревается, тогда, ну, как в бане наступает, короче, дикий жар. Ну, идет очень много энергии. Ну, не знаю, сколько там, киловатт, может 10 или даже больше. Так, и сейчас, короче, это ядро, чтобы нагреть, ну, видите, на типа мощность, когда уже немножко дрова подкинул, и сразу на выходе стоит температура 210, подкинул дрова, может даже дойти до 230. И даже если дико много открыть, до 250. Ну, больше на 250 я типа не доводил. Ну, когда закроет, если закрыть, ну, большую дверь, температура утягивает, сразу снижается. Если закрыть внизу этот прочистивший, ну, там где зала, эту дверь, тогда еще температура снижается, ну, буквально 10 градусов. Тогда идет на полный, где здесь 210 снаружи. А тут никогда не закрывается воздух, ну, видите, никогда не закрывается эта подача. Она все время типа открытая, и регулировка идет вот с нижним и с дверью. Вот так, короче, получается. Так, еще что хотел сказать, да, по параметрам 25 килограмм дров за 3 часа где-то уходит, но это, я так думаю, где-то 70-80 киловатт-часов, я так типа посчитал, должны быть в дровах, где 25-26 килограммов. Ну, да, ну, эффективность тут, наверное, 80%, это получается где-то, сколько там, 64 киловатт-часа за 3 часа, это, ну, 20 с плюсом получается, это все работает с мощностью 20 плюс киловатт-часов. И непрерывно надо подкидывать дрова. Тут они горят, когда все разогрелось, после 2-3 часов, если просто одно полено, тут угли внизу 400-600 градусов,
эта полена, она начинает гореть как спичка. Закидываешь и сразу вспихивает все. Уже сразу так много огня, огонь сразу там все заходит, типа, ну, условия там, ну, максимальные. Очень быстро все сгорает. Теплообменник я сваривал тут, ну, тут я сваривал еще в прошлом году. Трубчатый, и получилось он где-то выдает, ну, максимум где-то 4 киловатта. Ну, типа немного. Ну, у меня два радиатора там, 500 высота. Сейчас короче, радиатор у меня сейчас 2500 на 1200. Ну и 22 тип. Такие два радиатора и максималка. Поставил термодатчики и максимальная температура получилась входящая где-то 80-79. Ну, я максимум накочегарил до 80 градусов, когда входит радиатор. Ну, выходит там где-то 74. Ну, короче, 5-6 градусов разница. Это после 3 часов, когда уже стена нагрелась. Ну, внутренняя температура тогда была где-то... Ой, короче, дом был, как всегда, сначала он остывший, где-то градусов там 10. Ну, когда уже немножечко подогреваешь, тогда 13-14 даже градусов может быть. Ну, вот и... Короче, если в радиатор 80, воздух наружный 20, то разница 60 градусов. Температура получается один радиатор где-то 1,8 киловатт-часов, если разница между водой и, в принципе, воздухом, который он греет. Значит, так, типа, по этим таблицам 1,8, ну и получается два радиатора 3,6-7 киловаттов, плюс стальные трубы, тоже горячие, есть потери на разводку труб. Короче, я так прикидываю, что 4 киловатта типа есть. Ну, можно было еще закидывать дрова, типа, ну, этот лимит, в принципе, из-за того, что теплоноситель уже обратка 70, там 6, ну, это типа лимит, он больше снимать не может и начинает в трубу выходить. Начинает 230-250, это уже типа не экономично. Сейчас я придумал, что надо еще два радиатора поставить, чтобы тут обратка была, ну, ниже 50 градусов. Я еще хочу у трехходового крана поставить трубу, чтобы, в принципе, открыть этот трехходовой кран, чтобы напрямую пускать в холодную воду обратку. Если я снижу в теплообменнике температуру, которая идет внутри, от какие-то 70, там, 5, ну да, 70 градусов до 40, это 30 градусов разница, то у меня выходной дым тоже от 250, например, если буду дико топить, снизится до 220. Это уже типа позволяет еще подкидывать и продолжить цикл топления. Ну, можно даже 40, может, если будет 4 радиатора, может даже 30 градусов будет тут в температуре ходящей. Но такой режим можно выходить только тогда, когда тут уже больше 400 градусов, все, уже это ядро нагрелось, горение идет, ну, бомбическое. И, ну, да, и тяга тоже все, типа, прогрелось, тогда можно, типа, открыть и медленно, наверное, понизить температуру, чтобы еще понизить температуру выходных газов. И еще подкидывать, и тут, наверное, еще стенка, может быть, этого кирпичного ядра нагреется еще больше. Это было 130 градусов по бокам, может быть, еще по 10 градусов повысится. Внутренность еще накаляется. Ну, типа, да, я буду улучшать с радиатором. И идея еще взять, купить эти камни для сауны.
ну, диабасовый типа, для банях, которые ставятся камни, да, и положить их вот тут, камни положить, вот сейчас у нас раз, два, и в эту камеру зарядить камнями. Я думаю, какие-то 20 кило купить мешок, тут есть за 8 евро. Так, тут, ну, типа, немного по энергии они аккумулируют, не так много. Ну, какие-то 2 киловатт-часа, 3 они, если до 700-800 их нагреть. Ну, сейчас я не могу много поставить, у меня люк очень маленький. Ну, это модификация на следующий сезон будет. Я буду тут, думаю, что надо ставить, зарядить это полностью камнями, чтобы пламя шло через камни и зарядило их тепловой энергией, и потом остаток я радиатором снимаю. И вот, типа как получается, я 3 часа топлю, и потом, когда уже дрова прогорели, температура в радиаторах там 70, сколько, 4-5, ну, уже не дверь нагреть, тогда еще 1 час радиаторы работают. Я там, в принципе, так, смотрел 1 час, чтобы у них температура снизилась, ну, до где-то 60-55 градусов. Ну, потому что, ну, стрёмно, сначала стрёмно было уезжать из дома, пока и камин не остыл. Вот я смотрел, сначала у меня терморегулятора не было, который отключает насос, и когда был 55 градусов на радиатор, я, короче, отключал насос и оставлял это все как есть. Типа. Ну, типа, слава богу, система не лопнула. Ну, потому что камин, ну, за 1 час, короче, эта энергия, которая тут накопилась, ну, вообще получается мало. Не, ну не так уж мало. Я считаю, что тут где-то 20-30 киловатт-часов в шамотном ядре накапливается энергия. Но это чисто 1 час, чтобы прогреть это шамотное ядро, и снаружи там ничего не выходит, никакая температура. Ну, 1 час на 25 киловатт на полной мощности получается. Ну, вот все остается. А второй час уже начинает медленно тепло, энергия выходить снаружи, через стенки и через радиаторы. И поднимаются дымовые газы, потому что тут уже все наполнилось, нагрелось. Сколько долго сам этот кирпичный камин остывает, это, короче, у меня графика нету. Ну, если воскресенье, среда, это как получается 2 выходные дни топить, то на следующий день, когда я приходил, тут внутри было 36 градусов, это шамотное ядро, на следующий день 36. Я мерил внутри 36 градусов. Типа остывает камин, и температура в теплоносителе была где-то 22 градуса. Короче, что можно сказать, что это он набирает настолько много этой энергии, что остывает, ну да, где-то 16 часов. Если 5 уйти и приехать где-то 12, ну 17-18 часов, да. Ну, типа есть этот эффект аккумуляции, он есть. Ну, надо так, чтобы я смог 5 часов закидывать дрова и продлить этот аккумулирующий эффект. И, ну, еще есть круче было бы, если еще радиатор был плюс 2 киловатта и больше эта труба была. Короче, я уже так прикинул, что надо улучшить. Надо улучшить то, что надо сделать этот теплообменник более компактный. Тепло надо снимать, чтобы это все энергии запасить тут. Тут на выходе надо снимать тепло, ну, чтобы не было потери. А иначе тут невозможно аккумулировать много энергии, потому что нужна дикая температура. Этим камнем получается лучше, чем аккумулировать, больше, чем вода. Если 600 градусов нагреть, то сравнить горячую воду в этих емкостях 1 тонна, там сколько, 50, сколько там киловатт-часов можно. Если разница 50 градусов и там 40 градусов, на 80-90 там нагревать, и нижний потолок, сколько там, 30-40 градусов. Ну, максимум там дельта 50, а тут дельта 600. Вот это и есть это теплоемкость у камней меньше, но зато
то, что масса больше на объем где-то 2 тонны на куб, и температуру можно кочегарить до 650-700 в таком изолированном шамотном ядре. Поэтому я хочу поставить этот камень, какой-то гранит или диабаз. Ну, буду еще смотреть, что там. Ну, надо, короче, такую фишку сделать, закинуть. Это типа к улучшениям, типа уже так экспериментировался. Ну, поэтому видео не делал раньше по своему супер камину, потому что, ну, не было ясно, как он будет работать, какие параметры у него. Вот так он рассчитан, да, типа. Один день, чтобы я мог где-то вот 60-70 киловатт-часов положить в конструкцию, в дом медленно нагреть, и это хватает на 2-3 дня сейчас зиму. Типа потери маленькие, и, ну, типа, да. Ну, хочется, чтобы было бы еще 1-2 часа, когда я мог еще больше дров пропалить и быстрее. Ну, сейчас, получается, после 3 часов, это, получается, следующий час, там уже, ну, надо меньше дров закидывать, потому что будет выхлопные газы слишком высокие. Ну, эта мощность снижается где-то, ну, наверное, 10 киловатт или там 14. Да. Ну, такая интересная конструкция. Ну, правда, тут эффективность, ну, я раньше засмотрел, все трубы кладут там, где огонь, это типа, чтобы с радиатора снять максимальное тепло, надо их класть в огонь, потому что, ну, площадь температуры дельта и площадь нагрева будет, ну, можно было бы снять киловаттов 3-4 больше, если поставить эти трубы сразу тут. Ну, тогда не будет этого типа аккумулирующего эффекта, и плюс сгорать не будет так чисто, потому что тут реально вот такой, сейчас я, сколько там, 9-10 топок сделал, да, тут все чисто, все белое, вообще ни сажи, ничего нету, ну, тут температура 600-700, после немножко, тут немножко пепел есть, ну, потому что тут дым идет, грязь, а тут вообще, ну, плюс-минус вообще, ну, я даже ничего не видел, что надо было чистить. Ну, тут же 3 раза уже залу выгребал. Ну, после 25 килограмм 3 раза протопил, тогда надо выгребать. Ну, в принципе, так и получается. А тут сейчас такой мелкий черный, такой сухой налет какой-то есть. Немножко на трубах и тут на стенках осел. Ну, такая пыль. Вот, что-то такое. Ну, типа чистится он реально сухой. Наверное, можно подуть и сам слететь. Знаешь, какой-то щетки какие-то маленькие. Даже металл не надо, простые. Ну, я простую какую-то пластмассовую швабру возьму и немножко надо почистить. И увижу, что, ну, КПД снижается. Надо тут тоже уже немножко теплотнее. А в дымоход я еще не смотрел. Ну, там, наверное, пыль еще меньше, потому что если что-то оседает, то оно оседает сюда. Ну, и дымоход, там входит такой, ну, пар, белый дым. И, в принципе, когда нормально топится, вообще прозрачный выходит. И первые 10 сантиметров прозрачный дым. И потом начинается белый, ну, типа конденсат воды на улице, когда минус 4-5, да, то, ну, и даже, ну, 0. Короче, видно, если идет прозрачный и потом начинается белый, то это, значит, это супер. Ну, когда закладывает дрова, так на полный, тогда, да, есть немножко коричневый появляется. Ну, типа, видно, что эти мокрые дрова, они даже при большой температуре 100% не сможем. Ну, тогда надо полный открыть, чтобы там хватило кислорода, тяги. Ну, тогда надо эти дверки модулировать. Ну, лучше, в принципе, класть с маленькими порциями, тогда с этим нижним подувалом при открытии все сгорает. Ну, какой-то баланс получается между дымом и есть, да, ну и
дымом, тяги и, в принципе, топливом, да, и кислородом, тоже нужно, чтобы все сгорело. Если слишком много положить, то так буквально надо открывать дверцу, иначе будет дико много газа выделяться и не будет сгорать, кислорода не хватит. Ну, в принципе, если тут на 600 градусов накочегарить шамот, положить там слишком много дров, то они, как спички загорится, то пламя пойдет вот так, и даже тут будет идти пламя. Ну, то есть надо тут больше радиаторов ставить. Да, еще хотел сказать по трещинам. Вообще-то я думал, так как у меня двойная стена, ну, шамот плюс вата плюс наружный кирпич на ребро, то греться наружный кирпич будет медленно и не будет трескаться. Ну, типа он, получается, за 3 часа нагревается. Ну, когда внутри шамот там вообще 600 градусов, да, может быть даже тут в середине 800 легко он нагреется. Ну, все-таки, да, греется и треснул этот тоже. Ну, этот верх вообще первый начал трескаться, вот этот однослойная стена с простого кирпича. Она тут у меня один кусок на ребро, есть раз, два, три, 4 ряда нормально стоит, ну. И тут какой кишмиш, так, плюс отверстие для труб, и тут, где труба, тут, короче, наверх, ну, тут вообще еще один ряд идет, да. И вот кирпич вообще не по шву лопнул, у меня цементный раствор, а кирпич просто по половине лопнул, вот. Трещины так, и тут еще какие-то, короче, первый начал трескаться вот это. Там, где теплообменник, ну тут вообще температура снаружи максимум 90 градусов, 70-80, да. И он стоит типа так. И вот тут вот. Ну, идет, и ну, месяц уже прошел. И что я могу сказать, тут трещины, они появились, типа, да, и в принципе я больше не вижу, что они там расширялись. Я взял 1 миллиметр, вот, это получается, не, ну 1,5, вот. Ну, вот такая трещина, это где-то сколько? 1,5 миллиметра, максимум 2 миллиметра была. Взял этот герметик черный и, короче, промазал большие трещины. Еще место, где трещало, это вот тут вверху, где дверцы. Вот тут у меня еще вот эта шамотная облицовка. И тут, да, между дверцами вверх тоже какое-то слабое место получилось. И, ну, маленькие такие волосные трещины, ширину волос, ну типа видно, да, ну типа ничего критичного, думаю, там воздух не подсасывается, ну ничего, ну да, это место 200, тут натурально 150-200 градусов между, тут спереди, где дверь, сама дверца, это где-то тоже, внутри дверцы есть вата, я еще тут внутри кирпич заложил, чтобы пламя просто бьет и может вообще 300 градусов держать. Так, вот у меня кирпич отсекает пламя, плюс у дверцы самой есть немножко вата внутри. Но эта вата уже там, блин, прогорела. Там простая каменная вата стояла, она уже белая стала. Надо, наверное, эту калиновую белую вату высокотемпературную там запихнуть. Ну, чтобы просто температура не шла и меньше грелась эта передняя часть. Ну, хорошо, что возле этой дверцы вообще трещин нет. Вот тут поверху, а эта дверь находится на 300-400 где-то градусов. Но я тут тоже базальтовый картон поставил сверху, снизу, типа отсечка есть. Ну, чтобы там кирпич мог там, чтобы металл мог гулять туда-сюда и не трескаться. Ну, типа сначала думал, о, трещины, ну, а потом, ну, что, трещины есть, ну, растрескался, на первые 2 топка, он все, весь камин растрескался, ну, 3-я топка, там уже больше ничего дико не трещал. Никакую сушку я не делал, ну, по опыту уже это шамот не нуждается в сушке, а я, типа, надеялся, что наружная стена, так как она медленно нагреется, она, типа, сама высушится, ну, и я клал эту стену, уже год прошел, в принципе, до половины я сделал в год, уже прошел, ну, типа, она сама могла, типа, высушиться, как я думал. А вверх я клал с конца сентября, октябрь, ну, тут, типа, да. Самый верх, я думаю, там еще цементный раствор еще не до конца застыл. И тут уже наружная часть крепкая, держится
круто. Ну, может быть, поэтому этот кирпич полопался, потому что он, может быть, еще был мокрый. Ну, когда на сторону. Ну, типа никакой. Ну, тут только 90 градусов, вот не знаю, нафиг он там растрескался. Ну, короче, надо было резко тепло, и топил я сразу, ну, не один раз, я, конечно, немножко, а одну кучу положил и сжег, и потом, ну, уже стрёмно как-то было, наверное, радиаторы, ну, с радиатором еще что-то, ну, на следующий день я уже 2 часа, 3 уже там топил по полной. Ну и после следующего там вообще еще больше растопил, 3-4 часа. Ну, типа, значит, хочется, значит, сколько может выдержать, ну и тогда все тут потрескалось. Ну и теперь как есть, так есть. Главное, что он не разваливается, ничего, цементный раствор держит. Ну, да. Я даже не знаю, сколько я буду переделать. Вниз мне, в принципе, до половины устраивает. Вот вверх, там, где растрескалось. И плюс надо еще больше этот теплообменник. Ну, немножко, одну секцию надо, вот как я тут нарисовал. У меня тут угол слишком большой. Надо вот так, раз-два. Надо вот это расстояние снизить. Вот так и, ну, компактнее сделать. Еще одну секцию надо. Вот раз, два, три, чтобы было. Ну, еще хочется, чтобы немножко больше мощность снимал сам конец. 4 киловатт, ну, еще надо одну секцию, будет 6 киловатт. Да, ну, простой трубчатый типа теплообменник. Ну, получается, теплообменник работает в режиме низких температурных газов, поэтому он должен быть большим. Вот это типа, ну, такой минус, ну, с другой стороны, reliability больше и риск закипания воды в теплообменник меньше, потому что тут газы уже остывшие, вот, они уже тут, ну, в самом начале вообще тут доходит холодные газы только, ну, когда это уже прогреется, да, тут 400 градусов приходит где-то, ну, после когда топка заканчивается, да, дрова туда за 1 час, ну, тут уже все остывает, ну и это мощность 4 киловатта, она, мне кажется, маленькая. Тут наружный контур из стали, который я сделал, обвязку вот этого теплообменника, он ну, кажется, там все может справиться. Немножко какой-то циркуляция самотечная там есть. Ну, надо, наверное, сделать, чтобы немножко самотек был. Вот этот трехходовой клапан термостатический, 50 градусов, надо еще трубу сделать в обход ему, чтобы я мог кранчик в самом конце открыть на полный, чтобы была свободная течь и мог самотеком он циркулировать этот. Ну, когда ухожу, чтобы эта вода сама могла циркулировать без насоса. Ну, вдруг электричество пропадет, насос выключится, чтобы там циркуляция. Ну и когда, да, температура, этот клапан, он то что же сопротивление делает трехходовое. Ну, если там просто кранчик открыть, то сопротивления не будет, и будет эта циркуляция слабая, более лучше циркулировать. Ну и да, тепло может, короче, да, через стенки камина уходить. Этого типа, когда стенка там 130 градусов, перед вообще 150, то теплопотери через стенки, ну там, не знаю сколько, 3-4, может дать даже 7-8 киловатт. Это наружная часть, конвективная дает. Я так думаю, что через стекло идет какие-то, ну, 3 киловатта, когда тут пламя горит, все накалено, тут просто рук продержать невозможно. Тут это инфракрасное излучение дикое, и инфракрасное плюс световое излучение. Там реально свет идет на какой-то киловатт. Инфракрасное. Ну, я считаю, что тут потеря тепла, когда камин топится, где-то, ну, 3 киловатт, потому что я сравниваю с газовой горелкой. У газовой горелки 4 киловатта площадь по этого излучения, типа инфракрасная, она похожа на эти дверку площадь. Эта дверка даже побольше.
И там 4 киловатта, 3 такие пластины, да, которые типа нагрелись. Ну, тут дверка побольше. И тут свет тоже идет от этой гораздо больше. Можно даже 5 киловатт через эту дверку фигачить. Когда тут просто все уже красное, все в пламени. Типа, ну, дикий свет такой, очень. Да, ну тут большой жар выходит через дверку 4. Это получается радиатор 4, дверка 4, 8 киловатт. Уже тепло снимается через дверку радиатор, ну, в максимуме, в максимальном режиме. Ну и еще так, надо тогда считать излучение от стены. Ну, там-то типа большой радиатор, там квадратных метров, 2-3 квадрата. Температура тоже, блин, высокая, 130, больше 100 градусов. Вперед вообще 150-200 тут накаляется. Ну, и вверх где-то 90, потому что тут вот трубчатый, тут 90, может быть наверху есть даже и до сотки. Ну, тут так, 80-90 этот кирпич излучает. Да, еще если я буду переделывать, ну, не знаю, как далеко я буду убирать, то я буду армировать. Ну, верхний слой я точно буду ставить металлический этот листовую перфорированную ленту. В следующем разу типа каждый там ряд, второе, когда я буду в следующем году эти раз, два, три трубы. Ну, в этом году я надо сезон пройти, я думаю, не развалится. Ну, на будущем, да, ну, надо там армировочку делать внутри. Я не знаю, буду я это снимать до суда и до суда, там, ну, переделывать. Но тут, типа, может быть, я эту крышку сниму и заряжу камни. Вот тут, вот я. Чтобы больше камней зарядить, чтобы инерция увеличилась. Это накопление тепла в камне. Это еще даст, вот, как я говорил, еще 1 час. Ну, инерция это хорошая вещь, типа. Лучше так компактнее в камнях тепло запасти и потом, ну, на следующий там 4-5 часов это тепло будет уходить через трубы и через стены, чем в дом какой-то теплоаккумулятор с водой, бойлер такой гигантский, там тонна, 2, ну 50 киловатт, это, значит, это тонну надо, это вообще гигантская бочка. Там еще надо обвязку делать, а этот реально компактнее, по кубатуре компактнее. И сейчас он запасает, ну я думаю, где-то 30, половину энергии, вот запасает этот кирпич. Центр где-то 25 киловатт, и наружный кирпич, он еще тяжелее, получается, наружный этот контур, и плюс еще вверх, там 200-300 килограмм. Ну, в финале, ну, вес вообще-то большой, ну, не тонна, тонну он тут не весит, меньше. Да, ну, где-то 40 каких-то киловатт-часов, ну, тут запасается энергия, или 30-40. Если еще камни добавлю, эти супер энергоемкие диабаз, как там, или какой-то гранит, то еще 10 киловатт-часов, если добавить, то будет еще круто. И может эти камни как фильтр будет работать. Вначале, когда идет это грязное горение, температуры нет, это сажа, это вся муть осядет на холодные камни, а потом через 1-2 часа постепенно, когда температура тут накаляется, это все будет потом выгорать. Это вся грязь, которая тут налипнет на эти камни, она просто в пепел, ну, будет выгорать, и теплообменник будет вообще чище, еще чище. Сейчас тут, ну немножко, сколько я уже там килограмм здесь, 200 килограмм дров уже протопил, ну чуть-чуть какой-то такой, значит, сыпучий налет, который можно просто подуть, и он сам там упадет. Tā līnija, tas, jā, un priekšā, kroči iekšā ir 600 grādi. Līdz attaisīšu iekšā ir 650 man rādīja. Tā, smēlēm es tādu. 650. Nu, jau bišķi nokritās. Kur ir?
600, bet, kurš uz sienas spīdiem. No tā, 600, bet tas ir. Energo akumulators baigais, bet. Šeit var aiztaisīt. Pašas durvis bija kādi 330 metāls durvīm, 280. Tā var bēģi gaļu cept. Durvis ir baigi karstās. Atķieģels blakus, redz 80. Nu, te virs durvīm, jā, to vēl ir žostka. Bet nu šeit vēl plēsu nav, jā. 100. Viss vēl apakšā augsts. Tāpēc es šeit ieliku augšā virs durvīm ķieģeli, jo tā jau baigi karstās durvis. Ja man būtu vēl viena rinda, tad pisties būtu, tad te būtu pēc 340, tur ir 600. Tas ir stikls, šis ņem stiklu. Iekšā 600 grādu šalmos uzkarst. Varētu šitās lūks, kad nevar taisīt.